когда-нибудь у вас были заболевания дыхательных путей? Нет. Нет? Ну что ж, я не могу вам выдать справку. Да. Почему? Ну почему? Потому что у вас такой грохот в легких. Немедленно сделайте рентген. Это через неделю будет поздно. Доктор, я знаю, что вы слушали. Опять забыла. Вы слушали мою мелочь? Да. Ну хорошо, следите за моим пальцем. Раз, два, три, четыре. Доктор, если бы вы помедленнее двигали, я бы видела его лучше. Да? Хорошо. Сообщите ваши приметы. Я думаю, что у меня веселый характер. Мисс Кронт, я спрашиваю особые приметы. На случай опознания при несчастном случае. Да, мы не умеем обследовать труп на чувство юмора. У вас есть родимые пятна или хотя бы одна нога короче другой? К сожалению, у меня сломано. Тогда пишу, особых примет нет. Доктор, я знаю, я сделаю татуировку. Памела Крома, 27 лет, адрес, страховка, как это зовут? Меня, пожалуйста, в свою татуировку вносить не нужно. Так, сейчас я буду перечислять заболевания, а вы отвечаете только да или нет, хорошо? Так, на сердце жалуйтесь. Нет. Желудок. Нет. Легкие. Нет. Приступ удушья. Нет. Печень. Нет. Ой, доктор, а после того, как вы меня посмотрите, вы не посмотрели бы моего кота? Он во сне пускает слюни. Я не ветеринар, мадам. Подагра. Нет. Желчный пузырь. Нет. Камни. Нет. Доктор, а вы не скажете, мой кот пускает слюни, потому что у него что-то с молочными зубами? Или это от добродушия? Диабет? Нет. Психические сдвиги? Нет. Желтуха? Нет. Туберкулез? Нет. Еврит? Нет. Пневматизм? Нет. Радикулит? Я знаю. Я знаю, доктор, у вас радикулит. Да-да. Нет? Нет. Любак? Нет. Еврит? Нет. Доктор, вы же совершенно здоровый человек. Нет. Среди докторов это такая редкость. Доктор, что с вами? Вы меня видите? Искалечила меня ты, старая кога, чтобы у тебя сохла мерзкая рука. Не хотела я. Что такое, боль проходит, вы спасли меня. Вы, наверное, врач качали и горит жизнью. Я всю жизнь живу на свалке, я пучинный стул. Это просто мест. Мне лечить не то. Не могу понять, откуда это мастерство. Не могу я быть. И от чувства сострадания ради вас на мне желание людям помогать. Я против идеала, но желаний мало. Вы ошиблись, док. Только не имеет тот маль, как сильно сумеет я. Совсем не бог. Жене просто наслаждение падать вот так. Выпьем сам здоровее. С вами хоть мышляк. Не сворачивай шею женщине не раз. Я жалею, что не знала вас. А чего теперь вам жалко? Счастье без моей. Ведь печаль я вам не пусти. Мой бокал за вас, коллега, вы так хороши. Пью за кисель.